Тигрище наш плакал всю дорогу. А сейчас вот в дикой природе бегает такой. Костер видит первый раз в жизни. Да вообще он многое тоже тут первый раз что видит в жизни своей. Оказывается, так классно по грязи побегать. Не то, что там вот дома по этим коврам, да? Басик. Тигра. Друзья, всем добра. Все езжайте на природу.